Всем привет! С вами Илона и в этом видео я покажу, как делать гадалку. Первым делом вы достаете вот такой лист бумаги. Вторым делаете вот так и делаете тут, и должны вот тут э, как бы ровно сделать так и погнуть и эту часть вырезать. У вас получился такой квадрат. Простите, это у меня просто гадалка была, и поэтому она такая все скрученная. Вот такой квадрат. Квадрат должен у вас получиться. Потом вы складываете ее вот так, ровно, чтобы уголки к уголкам были. Потом переворачиваете вот эту гадалку и делаете. Вот у вас так получилось. И потом... Э Пишите сюда любые цифры, и вот здесь, как бы, пишите там, ты, например, спишь с игрушкой или всякие прикольные надписи. Но у меня тут уже задаются вопросы. Ну и у вас получилась, в общем-то, такая гадалка. Потом вам нужно ее как-то вот так погнуть, чтобы надеть вот ее сюда на пальцы. Как бы... У меня сейчас я снимаю одной рукой, поэтому мне неудобно. Ну, короче, сами потом уже разберетесь. И всем пока. С вами была Илона. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки.